А ты знал, что клубника – это не ягода? А вот арбуз, банан и даже кабачок – ягоды. Почему? В ботанике ягода – это плод, который развивается из завязи одного цветка с семенами внутри. А теперь посмотри на клубнику. Семена у нее снаружи. Эти маленькие точки и есть настоящие плоды клубники. Каждая точка – миниатюрный орешек. А сама сочная часть – это просто вспухшее цветоложе, то есть база цветка, которая увеличилась, чтобы привлечь внимание. И получается, ты всю жизнь ел не ягоду, а сладкую подставку под орехи. Удивительно, но с точки зрения ботаники, клубника не ягода, малина не ягода, ежевика не ягода, но помидор ягода, а еще банан и баклажан. Так что, если ты добавляешь банан в смузи и думаешь, фрукты, ботаник скажет, ягодный